Я живу в квартире одна, и той ночью меня внезапно разбудил лай соседской собаки сверху. Я, не обращая внимания, пыталась заснуть дальше, но она не унималась, все лаяла и лаяла. Я разозлилась и решила идти к соседям. Подойдя к двери в подъезде, я услышала какие-то шорохи, и моя решительность сразу же спала. Но думаю, ночь все-таки, куда я пойду? Я снова отправилась в кровать, но в этот раз мне уже мешали эти шорохи на лестничной площадке. Потом в мою дверь раздался звонок, и я лениво поплелась в прихожую. «Откройте дверь», — послышалось снаружи. Чтобы ночью открыть дверь незнакомому, нужно быть совсем дураком, поэтому я решила этого не делать. Но стуки все повторялись, и этот странный шипящий голос просил открыть дверь. Я не обращала внимания и вскоре уснула рядом с дверью. Проспала тогда с самого утра. Утром, подойдя к окну, я увидела возле своего подъезда очень много полицейских машин. Через некоторое время полицейские сами поднялись ко мне, чтобы опросить, и, как оказалось, мои соседи и некоторые другие были тяжело убиты той ночью. Именно поэтому их собака не унималась.